Внешняя часть атмосферы Солнца, солнечная корона, состоит из нагретой до температуры более миллиона градусов разряженной плазмы, то есть сильно ионизированного газа. Столь высокая температура приводит к газодинамическому расширению короны. Поэтому непрерывный поток солнечной плазмы, состоящий в основном из электронов, протонов и альфа-частиц, распространяется в межпланетном пространстве Солнечной системы и называется солнечным ветром.